Браток, дай закурить. Не курю. Вообще. Стоять, руки вверх. Стоп. А что это я руки вверх? Давай ты руки вверх. Мы наступаем. Я первый сказал. Ты еще скажи первое слово дороже второго. Да. Ты не игрушки, давай, это, сдавай оружие и это самое. Федька! Лень! Федька! Привет! Я не узнал тебя! Я не узнал тебя в этой... Как ты буду? Чего это в этой форме, а? Обстоятельства. Обстоятельства? Так получилось. Ах, как получилось. Да. Знаю я, как так получается. Предатель ты, Федя. Сука и предатель. Понял? А ну давай. Опускай. Я сука, да? Не доводи меня. Я предатель, да? Ты меня знаешь? Я предатель, да? Успокойся. Ну на, стреляй! Стреляй в предателя! Стреляй, Леня! Что стоишь-то, а? Ну, немедленно! Нашел предателя, да? Да, я предатель, Леня. Предатель. И это предательство. Только не мое, Леня, не мое. Потому что нас тогда в 41-м, всю вторую ударную армию, Власова бросили с одной трехлинейки на троих под танки, а потом те, кто уцелел, ползли по рвам и дожирали дохлых коней, копыта вот так вот, стругали, варили их как могли и ели. Вот это предательство, да, Лёнь. Это предательство, только не мое, Лёнь, это предательство, а сталинское, понял? Сталинское. Ладно, хватит. Хватит. Что ты раздухарился? Идешь себя как прямо на собрание. Обидно мне. Обидно. Обидно. Что там у тебя? Шнапс. Есть? Есть еще, Лёха. Будь? Ну давай попробуй. Ты знаешь, наши попробовали давно уже. Да. Да. Сенька Смоленская говорит, что клопами отдает. Да, ну, вначале, да. Потом как-то я привык. Ну что? Теперь? Иду градуса, нормально? Теперь понятно, что вы проигрываете. С таким-то пойлом. Никакого боевого духа. Не знаю, мне нравится. А вот у нас, как попахнешь, сразу в атаку. Это да. Причем, ты знаешь, особенно, когда учет-то идет, у нас уже половина полка-то полегло, да, и по-старому президент. У нас получается не какие-то 100 фронтовых, а получается иногда и по 200, по 300. О, слушай, анекдот. Вот, давай рассказали. Короче, значит, в общем, такой бой прошел. Страшный бой. Значит, все погибли. Один идет солдат, все легкий. Значит, он идет, значит, Наш солдат. Советский? ну, русский. В общем, идет, значит, по этому Словенец. Идет, значит, это самое по полю. Идет так тихонечко, ну, к своим пробирается, тут раз слышит сзади. Браток! Он такой, Ты же сказал, все погибли. а тут видишь, браток, говорит. Он так, товарищ, смотрит, среди тел, так, смотрит, кто-то копошится там, подошел, так развернул, смотрит, лежит, ну, практически уже одно тело. Ну, в общем, оторвало все. Значит, лежит он. Что оторвало? Да все, руки, ноги, ну, лежит, значит, он подходит к нему и говорит, Господи, Это, подожди, это точно анекдот? да, слушай, сейчас смешно. Ну, что ты придумал? Что, значит, подходит, братик, что, как, что? Да давай, я тебя, тот говорит, да куда ж мне уже, ты что, ну как такого, меня уже все равно сейчас уже кровь много потерял, вряд ли выживу, ты меня пристрели. Ну да, если без рук, без ног. Ну да, да как же. Что это за чайник? Уж все-таки, нет, пристрели меня.
вообще не понимаю. Ты знаешь, кстати, я ведь был на побывке-то. Где? Где? Да, что там? Люську твою видел. Видел, как? Ой, слушай, вот не смотри, вот женщина, да, война, голод, а она даже как-то похорошела. А что это она похорошела? А нет, она скучает по тебе. Скучает, да, Ты что? же знаешь, да, что у тебя сын родился. От кого? Вроде как от тебя. От меня? Ну да. А уже ж сколько лет прошло? Как это? Так и малому-то уже сколько? О, Господи, я думал, как... Нет, малому ты 3,5 года, да. А, 3,5, да. Ну, как тебя, видимо, Да ты что, да? призвали, да. Такой. Слушай, я тебе скажу, что может даже и 4, не знаю. Такой пацан весь, вылет. Да ты что? Да. А что вы с Люськой-то, кстати? Вы же, я помню, поссорились. Да, поругались мы перед самым. А вы поругались сильно, я помню. Сильно. Я ж помню, что это ж Новый год. Ну и она меня говорит, сходи за солью к этой. Она приревновала, Катя. Да, Катя. Я зашел к Кате, она вбегает, значит, туда. А я только просто посидели мы с Катей немного повспоминали. Она предатель. Получается, накакала. Ладно, они такие, это ж ты. Как скажут, так и будет. Слушай, а что ж ты хоть писал-то ей, а? Куда? Как? Гутенморген Люськи. И штемпель соответствующий, да? Пиши, Рейхстаг до востребования. Помнишь, как она орала? О, да. Не, подожди, знаешь что? Еще одну вещь рассказать. Я с батьку, правда, его сейчас сторонили. Да, все равно. Вот он до последнего юморной был. О, да, батька у тебя, да. Очень. Я когда его письма зачитывал, вся рота просто умоляла. Он пишет мне, значит, сынок, хоть какой, но возвращайся. Вот просто приедь живым, говорит. Пусть, говорит, без ноги, или там без двух. Все равно твой велосипед я продал. Представляешь? Слушай, а давай сделаем так. Слушай, ты сейчас ты сдашься мне в плен, да? Мы придем, скажем, что ты, мол, в концлагере был, потом сбежал, переодел, будешь каяться. Леня, Покаешься. ну как, что это каяться минимум 20 лет придется. Это в лучшем случае, а в худшем так и будет. Сразу шлепнут меня, как говорится, не отходя. А что ж тогда делать? Что ж я Люське-то скажу? Как мне? Она меня спросит. Знаешь, что скажи? Встречал ли я тебя? Вот скажи, что встретил. Да. Скажи. Я про это говорить не буду. Нет, про это, конечно, не. Ты что? Сын же у меня Давай, ни в коем случае. чтобы он гордился, Да, да? ты скажи, что погиб, мол, батька. Погиб, смертью храбрых. Смертью храбрых. И муж твой, Люська, погиб. Знаешь, ну, Давай так. Ты бежал? Да. Ты бежал. Да. И, значит, наступил на мину? Ага. Нет! Тебя разорвал. Снаряд! Голова! Бабах! Мозги на меня! Одна рука в одну сторону, другая в другую. Помнишь, она, когда вы ругались, она еще кричала, чтоб тебя разорвал. Она всю жизнь потом кается. Не надо. Чересчур. Не эстетично. Давай так. Давай, в общем, пули меня. Знаешь, пули. Снайпер в самое сердце. Я пошел на дот с гранатой, и тут снайпер. Двумя гранатами Да, на два дота. Да. А снайпер засел, значит, и, значит, в сердце меня. Сердце, и чтоб ты не мучился. Да, и сразу, чтобы я не мучился. Чтоб так сердце, а твои последние слова были, передай Люське, что я ее люблю. Да. Но это не в сердце, это сколько ты должен сказать. Зря. В сердце я сказал, передай Люське, что я ее люблю. И тут снайпер тебя уже окончательно. Да. Слушай, Вот. все это, конечно, весело. Ну что ты делать-то будешь? О, я уже все придумал.
Да нет, мы уже все, вам кранты. А я тут знаю кабани тропы, я выйду на американскую сторону. Не пропаду. К американцам подамся, попаду на пароход и в Америку. Осваивать, так сказать, великое пространство. Америка! А что там в той Америке? Что? Америка это страна больших возможностей. А ну ты же ничего не умеешь делать, Я- язык не знаешь. Я выучу, там мне нужен язык. Я в этим буду. Как, там дают участки, значит, да. Возьму себе участок. Это как его знаю, буду этим ковбоем. Буду. Что такое ковбой? Ну, это коровий мальчик, значит. Ну, это буквально, а по-нашему пастух. Вот ты даешь. Фермер, это. Не, ну ты седой уже, а ты пастушки. Ну, даже нет, это даже выше, это где-то как председатель колхоза. Нет, Когда это да, это... единственное, только в колхозе я и коровы, и все. А там же еще это, на охоту, ты знаешь, сейчас на охоту любишь ходить. хорошо стреляешь. А там же бизон с утра, представь, выходишь. А бизоны Это тоже коровы, только дикие. А, скорбовники. Волохатые, с горбом. Волохатые коровы. Да, и значит, представь себе, утро, я, значит, в засадке сижу, засел тут бизончик, я, выцеливаюсь. Ну догоняй, тебя скоро! Погоды, когда затяжные дожди она льет, не верьте пехоте, когда она бравые песни поет. Не верьте, не верьте, когда по садам запоют соловьи. В жизни со смертью еще не окончен счеты свои. Нас время учило, живи по привальному, дверь отворя. Товарищ мужчина, а все же заманчива должность твоя.